Це програма Лоліка. Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про спортивну медицину. Я дякую, що ви з нами. А також я нагадую, що сьогодні наш гість це Анатолій Іванович Пуце, директор Київського центру спортивної медицини. І також ще раз нагадую, що для вас продовжує працювати форум нашої програми, де ви також можете ставити власні запитання усім нашим експертам. Форум, як завжди, знаходиться на сайті телеканалу «Тоніс». Для вас працює цілодобово. Будь ласка, пишіть нам. Перше запитання на сьогодні пише нам Стася Донецька. Здравствуйте. мені 21 один год зіла КГ на котором СПРЖ Виражена Дыхательная аритмия. Скажите, пожалуйста, представляет ли это опасность и можно ли заниматься спортом? Так. Я думаю, что э, надо обязательно обратиться к кардиологу. Нужно сделать хорошую электрокардиограмму под нагрузкой. Э, почему? Потому что э, здесь будет страдать кислородотранспортная функция крови не следует легко бросаться в омут, а нужно определиться, почему это, что есть. Уже есть признаки, что она не, может, не сможет себя обеспечить кислородом для мышечной деятельности. Андрей Иванович, Вы опять говорите о том, что э, обратиться к кардио... Я не слышал вот от Вас, на самом деле, да, вот, э, самого главного, мне кажется, чтобы обратиться к... Э, вот мы говорим, спортивная медицина. Специалист, который занимается спортивной медициной... Врач спортивной медицины. Врач спортивной, спортивной медицины. медицины. Вот чтобы обратиться к врачу спортивной медицины. А мы говорим кардиолог, эндокринолог. Нет, нет есть... секундочку, секундочку, вот. секундочку. В данном случае, почему я так сказал, но ну, это уже инерция. Я согласен с вами. Я проще скажу, обратитесь к врачу спортивной медицины. Потому что у нас в центре, у нас в центре э, есть еще еще доспециализация. То есть врач спортивной Более медицины. Узкая это да? врач как бы врач общего профиля. Это врач, который много чего знает. А вот эти нюансы угу. у нас есть и эндокринолог, и гинеколог, и у нас есть врач-кардиолог, у нас есть дерматолог, офтальмолог. Но спортивный. спортивный. Они прошли всю подготовку в спортивной медицине. Во Франции эти врачи получают лицензию. У нас мы провели это обучение, и они понимают, что такое спортсмен. То есть вот те нюансы, о которых я вам говорил, они всегда тормознут, и в Время начнут их коррегировать. Угу. Дякую еще одно да, запитання а, з нашего форума. Пиши нам Андрей. А, здравствуйте. Можно ли заниматься боксом при пролапсе метрального клапана второй степени? Значит, боксом при пролапсе митрального клапана, при наличии регургитации и вообще спортом заниматься нельзя. В зависимости от того, какой возраст этого молодого человека, который ставит вопрос, потому что э, пролапс митрального клапана, если он обнаружен в 16 лет, то к 18 годам с уменьшением нагрузки и без, без увеличения нагрузки, а вообще боксом не нужно заниматься пока, можно его, он из функционального перейдет в... Патологически, но мы должны сделать из него, чтобы он ушел. Это функциональное состояние. Вы сейчас говорите о э, профессиональном спорте. А в принципе, вот те вот нет, занятия боксом, боксом, Нет, которые нельзя и ботом. Нельзя, но... нельзя. нельзя. Бокс очень тяжелый вид спорта. И динамический, и статический. При такой патологии сегодня сердца или несовершенствование э, клапанного аппарата сердца, он может развиться в патологическое состояние. Нет, нельзя. А как часто в вашей практике встречаются батьки, примером, которые... А, Кажет так, как вы. Ви, Бокс – это слишком опасно. Я своего сына не отдам, его там побьют, все поломают. А шахы – это также спорт. Э, э, я, я буду знать, что мой сын у безопасности. Да, безпеці, да я вам скажу таким образом. Нету легких видов спорта, есть легкое отношение к видам спорта. Все виды спорта тяжелые. Бокс не менее тяжелый, чем другие, но мы в конкретном случае разбираем. В данном случае… Бокс как одна из самых тяжелых нагрузок и, и, и динамических, и статических для человека, у которого есть пролапс метрального клапана, нельзя. Нужно реализовать эту программу, а потом можно будет Иванович, заниматься... Постоянные травмы головы. В каком еще виде спорта, мне просто интересно, да, когда мы говорим про головной мозг, когда вот такое вот сотрясение и уже происходит, да, изменения в головном мозге, а здесь постоянно здесь спорт направлен на то, что идет постоянный контакт, да, достаточно сильный. Но вы совершенно правильно говорите, но я вам скажу таким образом: в любительском боксе, на сегодняшний день, все это учтено и есть защитная маска. Раз. Второе. Бокс. Это травматичный вид спорта, согласен с вами. Но правила настолько жесткие, что судейский аппарат никогда не даст убить боксера-боксера. Но мы уже Второй, третий, Нет, нет, убить это, понимаете, то есть довести его целенаправленно к этим неприятным. Второй и третий момент. Они ведь и тренируются для того, чтобы меньше попадало в голову. Они тренируются. Поверьте, нельзя вот так чисто механически относиться. Я вам скажу, в американском футболе не меньше травм. Понимаете, если мы ставим вопрос от обратного, от обратного, мы не дойдем э, никакого, так сказать, знаменателя положительного. Я вам да. Давайте послушаем телефон телефона так, и потом еще одно запытание с нашего форума, будь алло, ласка. Алло, пожалуйста. алло, алло, алло. Витаем вас. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, диагноз тоннельный синдром. Подскажите, может быть, действительно при помощи каких-то упражнений, или может быть, надо какие-то анализы сдать? Подскажите. Спасибо. Спасибо uh, Скажите мне, пожалуйста, если вы меня слышите, где вам поставили этот диагноз? Я думаю, что все. Мы уже начнем. У нас Знаете, Здесь вопрос неоднозначный. Тут нужно, во-первых, посмотреть более пристально этого пациента на вскидку невозможно. Дать... Какие стадия вы порадуете про это? Прежде всего, я бы э, посоветовал, чтобы человек обратился. Если он хочет заниматься спортом, пускай обратится... А если не, мы говорим про реабилитацию. Про реабилитацию. У нас есть очень неплохо организована служба реабилитации. Мы в состоянии взять его. И вот оттуда мы начнем его, если надо, дообследовать. Если надо, мы будем заниматься реабилитацией. Им, дякую. Давайте еще одно запитание с нашего форума и будем продолживать. Пишет нам Елена Киев. Уважаемый доктор, моего друга 67 лет, пять недель назад был обширный э, инфаркт, сейчас формируется аневризма. Можно ли ему заниматься э, сексом? Я прошу, если на спорт а, сейчас и какие есть ограничения в этом отношении. Он всегда был очень активным человеком и говорит, что воздержание наносит ему гораздо больше вред, чем возможные физические нагрузки. Секс, Антон. если его зваживать, это якобы физическое а навантажение. Я думаю, спорт, да, Антоним а, Антоним. А, в принципе... По нагрузкам как Я <с>... понимаю ваш вопрос, я попробую на него дать ответ. Можно без особого напряжения. Угу. То есть, Раз... в принципе... Без напряжения. Угу. Я вам -то, То есть я, я, отвечу на этот вопрос по-другому. Ему надо выбрать себе удобную позу, а партнерша пускай занимается этим вопросом. И Ну, да. Не совсем медицина, но где-то вот... Доброе. А пока я соромлюсь, давайте поднимемся еще один сюжет, и мы снова эти студии в с нами. Професійний спорт йдуть не за здоров'ям, а за медалями. Поэтому, якщо ви прагнете підтримувати себе в тонусі, уважно обирайте рівень навантажень в спортивному клубі. До того ж, кілька правил безпеки, робіть розминку і розігрів м'язів, адже це збільшує амплітуду рухів і мінімізує розтягнення. Правильно виконуйте нові вправи та адекватно розраховуйте свої можливості. Якщо ваш організм втомлений та виснажений, віджимання штанги по 100 кг позитивного ефекту не принесуть, так само як і 20 спарингів із суперником. І останнє – старі травми потрібно доліковувати і відповідно зменшити навантаження до повної реабілітації.